CBC, in collaboration with Jewish Family Services, have celebrated Victory Day. And as you've heard, it's a very important day for us to celebrate and to be thankful for the freedoms that we enjoy today. И только взрослее, с годами умнее, нам стала понятна война, внезапность ее и ее вероломность, захват наших первых границ и наша, увы, но совсем не готовая, и силы с врагом не равны. И стало понятно, какую ценою оплачена жизнью солдат святая победа, чего она стоит, как мало. Помните, что мы все дети нашей земли, прекрасной планеты, что мы рождены не обижать, мы рождены не убивать, мы рождены, чтобы строить, чтобы создавать, чтобы любить. И чтобы быть счастливыми, от всей души всем вам это и желаю. Up next, I will read a letter, a special greeting from the Ambassador of the Russian Federation in Canada, Alexander Berchiev. Dear veterans and members of the Jewish Family Services, I'm honored to congratulate you with Victory Day over Nazism. 73 years ago, the heroic Red Army crushed the Nazi beast at Hitler's lair in Berlin, putting at the end of the bloodiest war in the history of the humankind. Together with the US, British, French, Canadian allies, Soviet soldiers liberated European nations from enslavement, saving Jewish people from the Holocaust and bringing freedom to Europe. С Днем Победы, 9 мая, самым светлым праздником на Земле, символизирующим торжество добра над злом, любви над ненавистью и, самое главное, жизни над смертью. Вечная память героям, сражавшимся за свободу и независимость Родины. Слава легендарной и непобедимой Красной Армии и вооруженным силам союзников коалиции. Никто не забыт и ничто не забыто. С глубочайшим уважением, Александр Никитич Горчеев. Я на свой.
моя дорогая, я жду и мечтаю, помни, с не встречая, но я храбрый пою. Дайте им дожить бы, до свадьбы женить бы и обнять любимую свою. Темной ночью хранила.
Радостно мне, я спокоен в смертельном бою. Знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в степи. Вот и теперь надо мною она кружится. Ты меня ждешь, и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится. Yeah.
королевы, там он был от нас далек, как костер, шунтая уголек. Плевсы обгорелые в грим, этот день мы привлекали, как могли, этот день победы. I just say, may we never know the sorrow, may we never, never, never know what is the war. May we always have a blue sky on top of us and the sunshine.